Ребят, на 31 кузовах у многих есть такой стук, как будто разболтанные стойки стабилизатора, либо вообще как будто вся разбитая вся подвеска через мелкие неровности, когда проезжаешь. Это вообще стучит рулевой вот карданчик. Я, честно, не знаю, как это точно там называется. Многие меняют по гарантии, но через какой-то там небольшой пробег это все начинается заново. В интернете нашел информацию, что можно там забивать какие-то либо зубочистки, либо что-то там люди изобретают. И вот я вам хочу предложить вот такой вариант. Обычная ПВХ-шная трубка, там, ну я не помню, там диаметр подберете, по-моему это десятка, толщина тут, ну сколько, миллиметр, наверное, 1,5. Разрезается вдоль вот кусочек. Вот я вам сейчас просто покажу, как она уже у меня установлена. Прозрачная. Вот. Вот она вставляется туда до упора. И все. И вот я уже так езжу около года. И вообще теперь по подвеске никаких ни стуков, ни люфтов. То есть вот едешь просто как положено. И она не выскакивает, то есть она держится и ни зимой, ни летом она, то есть вообще без каких-либо проблем и нареканий. То есть вот реально это, ну скажем так, для меня это выход из положения.